Универсальная лампа Sun 5+ от бренда Камильфо. Лампа 48 Вт с технологией двойного источника света охватывает широкий спектр ультрафиолетового диапазона, поэтому подходит для сушки гель-лаков и большого количества гелей. Оснащена 36 светодиодными лампочками. Корпус и внутренняя часть лампы пластиковые. Дно крепится за счет магнитов, поэтому легко снимается. Данную лампу можно эксплуатировать как для маникюра, так и для педикюра. На верхней части расположены кнопки и индикатор, а разъем для адаптера сзади. Лампа характеризуется небольшим весом. Лампа может работать в двух режимах с таймером на 10, 30, 60 секунд и 90 или режим бесконечности в 120 секунд, который адаптируется сенсором движения до тех пор, пока рука находится в лампе. Также кнопкой включения и выключения 90 секунд можно перейти на низкотемпературный режим, который избавит от жжения при полимеризации первичного материала, который контактирует непосредственно с натуральным ногтем. Индикатор показывает, сколько секунд осталось, если выбран конкретный режим. Если же в режиме бесконечности, то на индикаторе виден подсчет уже прошедших секунд. Функция Smart 2.0 – запоминание времени и Double Power. Также в рамках технологии Smart 2.0 помимо таймера имеются кнопки Low Hat Mode и Double Power. Функция Low Hat Mode применяется для поэтапного увеличения мощности излучения и постепенного просушивания геля для уменьшения чувства жжения. Double Power применяется для быстрой полимеризации плотных и структурных гелей. При нажатии Double Power лампу можно перевести в режим полной мощности. В этом случае излучение набирает максимальную интенсивность не постепенно, а сразу. Для переключения режимов Low Hat Mode или Double Power необходимо удерживать кнопку таймера в 99 секунд в течение 2 секунд. При переключении на Double Power вы заметите яркий свет.